Короче, разгромил домик. Зарядка. Ой, давай, ломай. Маша, Мирош, скажи всем доброе утро. Мы идем в садик. Никита и 13. Лиза. Вообще не хвастаюсь. И 13 Pro. Яхей! Мы идем с Лизункой и Савелием, ищем, где в Краснодаре распечатать документы. В один точку констоваров зашли, просят флешку. Я не понимаю, как они до сих пор не умеют почтой пользоваться или что? Какая флешка? Я говорю, давайте я на почту скину. О, ветер сильный. Плюс 8 градусов в Краснодаре. Очень быстро испортилась погода и сильный ветер. Сегодня грозы. Ветер вообще бешеный какой-то. Такая осень что-то не совсем прикольная, да? Мирошка сегодня точно. Ну да, мне кажется, они в садике навряд ли в такую погоду куда-то пойдут. Да, у нас в Мурманске мы пошли. У нас в Мурманске бы в минус 40 пошли. Не, ну вот эти ветра, конечно, вообще жесть. Не очень прикольно. Такого ветра не было. Аж сдувает. Не можем установить карту Сбербанка в Apple Pay Никите на телефон. Потому что, Потому что время кода исчерпано, и потом Apple Pay пишет: позвоните по номеру справочной службы Сбербанка. Звонишь в Сбербанк, они ничего не знают. Из всего того, что они говорят, удалите карту и попробуйте привязать по новой. А если не получится, то приходите в отделение Сбербанка. Спрашивается, кто вообще это сделал? Что это за проверка такая? Для чего вообще она нужна, если вы даже на вопросы ответить не можете? Привязывайте карту через приложение, вы какой-то ересью занимаетесь уже, Сбербанк. Вот вас давно уже уйти надо просто. вот такие вот дела. Ой, ветер закончился. Потому что мы вдоль домов идем. Вдоль домов идем, тут нет ветра. Мы сейчас выйдем на ровный приехать, вот опять будет. Сегодня у нас такой монотонный относительно день. Рабочий день, начало месяца. Работы навалилось побольше. Соответственно, решаем все эти организационные вопросы, рабочие моменты. Смонтировал сегодня выпуск. Очень много надо было делать, нарезать, монтировать, и поэтому это тоже заняло крайне много времени. Сейчас мы обедаем, смотрим Диму Масленникова. Роман Евгеньевич с Еленой Александровной уехали в Мега-Адыгею. Мирошка в садике, Савелий спит, а Елизавета вот только уложила Савелия. На улице стало 15 градусов тепла, погода не разгуливается, холодно, ветер немножко подутих, потому что мы сегодня ходили, аж прям продубели с этого ветра сильного. И, кстати, кто подскажет касаемо того, когда дают в Краснодаре отопление? Потому что только стали такие холодные будни, и дома стало очень холодно. Я думаю, мы не дойдем до того, что нам придется покупать печку, чтобы отогреваться под печкой. Потому что я вообще сплю на полу, и сифонит холод хорошо. Я даже
Коврик Савелия подстелил для того, чтобы не было так холодно спать. Расскажите, местные жители города Краснодар, как вы справляетесь с этими моментами? А влияет ли погода как-нибудь на ваше настроение? Сколько вес? 101. Погода плохая и настроение плохое. Всем привет еще раз. Значит, я поехала на рынок смотреть рыбу. Завтра уезжают у меня родители. У них самолет в 10 часов вечера. Вот, и сегодня у нас такой будет ужин. Хотим посидеть все вместе, вкусно покушать. Я тут вспомнила, что у меня как бы самокат есть. И решила все-таки выбраться, прокатиться. Никита остался с Савелием. Я уже забыла, какой это кайф. Одной так выйти, прокатиться. Даже торопиться особо не хочется. 15 километров в час. Такая еду себе по парку. Все, я купила помидорок, огурчиков, зеленушки. Дома покажу, что купила. Неудобно было снимать. И сейчас я ищу свежую рыбу, не замороженную. Форель. И креветок хочу взять. Я нигде не могу купить свежую форель. Походу придется покупать просто креветки, потому что форели, к сожалению, нигде нет. Сказали, что есть на рынке, чуть подальше, через остановку. Сейчас пойду туда. Я без улова. Без улова? Без улова. А где улов? Где улов? Где-то, но точно нет здесь. Как там погода? Нормально, не холодно. Так, ну, Лучше, чем утром. да, ветра нету сильно. Что ты купила? Овощи и все. Пакет зелени купила. Распаковочка. Помидоры, огурцы. Вот, можно понюхать. Понюхать можно. Модный Мирон. Ложись в кроватку. Давай. Мы пошли с Лизой прогуляться до Магнита. У нас вечер. Елизавета опять голова болит. Это мигрень называется. Называется Я мигрень. думала, что у меня голова вот постоянно. Съемка идет на iPhone 13 Pro.
Все, мы закупились на ужин, идем в сторону дома. У нас праздничный финальный ужин перед отъездом родителей Елизаветы. И все. День прошел монотонно, поэтому до скорых встреч. С вами был канал Емеля ТВ. Подписывайтесь, ставьте лайки, не забывайте комментировать и оставаться с нами, подписываться прям стопудово. Поэтому пока-пока.